Дорогие братья и сестры, разве это не чудесно получать непрекращающееся откровение с небес через президента Рассела Нельсона и наших церковных руководителей? Откровение, которое призывает нас жить новым, более святым образом, дома и в церкви, со всем нашим сердцем, разумом и силой. Представлялась ли вам возможность делать что-то такое, к чему вы чувствовали себя не готовыми и неспособными, но были благословлены за старания? Мне представлялось. Приведу один пример. Несколько лет назад старейшина Ричард Скотт, член кворума 12 апостолов, с добротой спросил меня: «Геррит, не хотели бы вы порисовать со мной акварелью?» Старейшина Скотт сказал, что рисование учит его наблюдать и позволяет ему творить. Он писал, цитата, «Стремитесь заниматься творчеством, даже если результаты будут скромными. Творчество создает дух благодарности за жизнь и за все, что Господь даровал вам. Если вы проявите мудрость, то это не займет у вас много времени». Конец цитаты. Президент Генри Айринг рассказывает, что его занятие творчеством было продиктовано чувством любви, в том числе любви к Творцу, который ожидает, что его дети станут подобными ему, будут творить и созидать. Конец цитаты. Творческие труды президента Айринга открывают уникальный духовный взгляд на свидетельство и веру. Творчество Бойда Пекера иллюстрирует основополагающее послание Евангелия. Бог — Создатель небес и земли, и всего, что в них. И весь мир свидетельствует о своем Создателе, а природа, наука и Евангелие Иисуса Христа находятся в абсолютной гармонии. Алма свидетельствует. Все сущее указывает на то, что Бог есть. Наши дети в первоначальном обществе поют: «Когда птичье пение слушаю я, иль в синее небо гляжу, я рад, что Небесный Отец сотворил удивительный мир для меня». Писатель Виктор Гюго радуется тому, что между живыми существами и мертвой материей есть чудесная связь в этом неисчерпаемом целом, от солнца до букашки. Каждая летящая птица держит в когтях нить бесконечности, туманность, муравейник звезд. И это возвращает нас к приглашению старейшины Скотта. «Старейшина Скотт», — ответил я бы хотел стать более наблюдательным и заниматься творчеством. Меня приводит в восторг мысль о том, что Небесный Отец рисует вздымающимися облаками и всеми оттенками неба и воды. Но, и тут была длинная пауза, «Старейшина Скотт», — сказал я, «у меня нет навыков рисования акварелью. Боюсь, у вас не хватит терпения научить меня». Старейшина Скотт улыбнулся и назначил мне встречу. В назначенный день он приготовил бумагу, краски и кисточки. Он сделал несколько набросков и помог мне намочить бумагу. В качестве образца мы взяли его прекрасную выполненную акварелью работу «Костер на закате». Во время рисования мы беседовали о вере, о том, что когда мы встречаемся со светом и теплом костра, то оставляем позади тьму и неопределенность. И о том, как иногда долгими, одинокими ночами наш костер веры может дать нам надежду и уверенность. А рассвет обязательно настанет. Наш костер веры, наши воспоминания, события жизни и наследие веры в благость Бога и щедрые милости в нашей жизни придает нам сил ночью. Я свидетельствую о том, что рассвет веры иногда постепенно настанет или вернется к тем, кто ищет его, не сопротивляется ему и живет ради него. Свет вернется, когда мы будем его желать и искать, когда мы проявим терпение и послушание Божьим заповедям, когда мы будем открыты для Божьей милости, исцеления и заветов. Когда мы начали рисовать, старейшина Скотт воодушевлял меня. Он говорил: «Геррит, даже на первом уроке вы можете нарисовать что-то такое, что вам захочется беречь и вспоминать». Старейшина Скотт был прав. Я берегу акварель с нашим костром веры, которую старейшина Скотт помог мне нарисовать. Мои способности к рисованию были и остаются весьма ограниченными. Но память о нашем костре веры может дать нам 5 вдохновляющих идей. Во-первых, наш костер веры может побудить нас искать радость в полноценном творчестве. Фантазирование
изучение и творение чего-то нового и прекрасного приносит радость. Это особенно верно, когда мы углубляем свою веру и доверие Небесному Отцу и Его Сыну Иисусу Христу. Мы не можем любить себя настолько сильно, чтобы спасти самих себя. Но Небесный Отец любит нас больше и знает нас лучше, чем мы любим и знаем сами себя. Мы можем надеяться на Господа, и нам не стоит полагаться на свой разум. Были ли вы когда-нибудь единственным, кого не пригласили на день рождения? Были ли вы когда-нибудь последним выбранным или вовсе отвергнутым во время деления на команды? Было ли так, что вы готовились к экзамену, собеседованию по трудоустройству или к возможности, которую хотели получить, и потерпели неудачу? Молились ли вы за отношения, которые по каким-то причинам не сложились? Сталкивались ли вы с хроническими заболеваниями? Были ли отвергнуты супругом или супругой? Страдали ли вы ради своей семьи? Наш Спаситель знает наши обстоятельства. Если мы будем применять данную Богом свободу воли и задействуем все свои способности со смирением и верой, то наш Спаситель Иисус Христос поможет нам встретить все трудности и радости жизни. Вера включает в себя желание и выбор поверить. Вера также приходит через послушание Божьим заповедям, данным, чтобы благословить нас в то время, когда мы идем по пути Его заветов. Когда мы чувствуем неопределенность, когда мы одиноки, расстроены, рассержены, разочарованы, когда нас подвели, или когда мы отдалились от Бога и Его восстановленной Церкви, возможно, потребуется дополнительная мера усилий и веры, чтобы вновь встать на Его путь заветов. Но это стоит того. Пожалуйста, придите или возвратитесь к Господу Иисусу Христу. Божья любовь сильнее, чем узы смерти, физической или духовной. Искупление нашего Спасителя бесконечно и вечно. Каждого из нас посещает сомнения, и каждый ошибается. Иногда мы временно сбиваемся с пути. Бог с любовью заверяет нас, неважно, где мы сейчас или что мы сделали, точки невозврата не существует. Он готов и ждет возможности принять нас. Во-вторых, наш костер веры может побудить нас к заботливому служению, новыми, более возвышенными и святыми способами, служению, наполненному Духом. Оно приносит чудеса и благословения принадлежности к заветам. Мы почувствуем Божью любовь и будем стремиться служить другим в этом духе. Недавно мы с сестрой Гонг познакомились с отцом и семьей, которых благословил верный брат во священстве. Этот брат пришел к епископу и спросил, может ли он быть напарником этого отца по домашнему обучению. Отец был неактивным, и домашнее обучение ему было неинтересно. Но по мере того, как сердце отца менялось, они со своим любящим братом во священстве начали навещать свои семьи. После одного такого посещения его жена, она в то время не посещала церковь, спросила его, как все прошло. Отец признался, кажется, я что-то почувствовал, а затем пошел на кухню за пивом. Но одно потянулось за другое. Духовные переживания, заботливое служение, изменение сердец, класс по подготовке к посещению храма, посещение церкви, запечатывание семьи в святом храме. Представьте, как благодарны дети и внуки своим отцу и матери и тому брату-служителю, который пришел как друг и напарник их отца, чтобы любить других и служить им. Третья вдохновляющая мысль от костра веры. Творческая радость Евангелия и благословение приходят, когда мы стремимся любить Господа и других людей всем сердцем и душой. Священное Писание призывает нас положить все, кем мы являемся и кем становимся, на алтарь любви и служения. В Ветхом Завете, в книге Второзакония, нам говорят, «Люби Господа Бога твоего всем сердцем, душой и всеми силами». Иисус Навин увещевает нас любить Господа Бога нашего, ходить всеми путями Его, хранить заповеди Его, прилепляться к Нему и служить Ему всем сердцем нашим и всей душой нашей. В Новом Завете наш Спаситель провозглашает две величайшие заповеди. «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоею, и всею крепостью твоею, и ближнего твоего, как самого себя». В книге Мормона, еще одном свидетельстве об Иисусе Христе, говорится, что царь Виньямин трудился со всей мощью своего тела и способностями всей своей души и установил мир на земле. В учении и заветах каждый миссионер это знает. Господь просит нас служить Ему
со всем своим сердцем, мощью, разумом и силой. Когда святые пришли в округ Джексон, Господь заповедал им соблюдать день субботний в святости, сказав им: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей твоей мощью, разумом и силой, и во имя Иисуса Христа служи Ему». Мы радуемся приглашению посвятить наши души поиску более возвышенных и святых способов любить Бога и окружающих и укреплять свою веру в Небесного Отца и Иисуса Христа в наших сердцах и домах, и в церкви. Четвертая мысль. Наш костер веры побуждает нас формировать привычки праведной жизни, углубляющие нашу веру и духовность. К этим святым привычкам, праведному порядку или исполненному молитвы образцу относятся молитва, изучение священных писаний, пост, вспоминание нашего Спасителя и заветов через таинство причастия, распространение благословения Евангелия через миссионерскую, храмовую, семейно-историческую работу и другое служение, осмысленные ведение личного дневника и так далее. Когда объединяются праведные привычки и духовное желание, время и вечность сходятся воедино. Духовный свет и жизнь приходят, когда религиозная практика приближает нас к нашему Небесному Отцу и нашему Спасителю Иисусу Христу. Когда мы любим дух и букву закона, тогда все, что относится к вечности, начинает нисходить на наши души, как роса с неба. Ежедневное послушание и освежающая живая вода помогают нам находить ответы, обретать веру и силы преодолевать повседневные трудности, а также использовать представляющиеся возможности с евангельским терпением, видением и радостью. В-пятых, по мере того, как мы развиваем лучшие из всех известных нам привычек и при этом ищем новые, более святые способы любить Бога, помогая самим себе и другим подготовиться ко встрече с Ним, наш костер веры будет побуждать нас вспомнить о том, что совершенство заключено во Христе, а не в нас и не в перфекционизме этого мира. Приглашение Бога наполнено любовью и благоприятными возможностями, потому что Иисус Христос есть путь и истина и жизнь. Тех, кто чувствует себя перегруженными, Он приглашает: «Придите ко Мне». А тем, кто приходит к Нему, Он говорит: «Я успокою вас». Придите ко Христу и усовершенствуйтесь в Нем. Возлюбите Бога со всей вашей мощью, разумом и силой, и тогда довольно будет вам благодати Его. Так что по благодати Его вы сможете быть совершенны во Христе. В заверении о том, что по благодати Его вы сможете быть совершенны во Христе, мы также находим утешение, покой и обещание, что можем продолжать идти вперед с верой и уверенностью в Господе, даже тогда, когда все идет не так, как мы надеялись, ожидали, и когда мы получаем вовсе не то, чего заслуживаем, когда мы не виноваты или когда сделали все, что могли. Время от времени в различных аспектах жизни мы все ощущаем свою несостоятельность, неуверенность, а порой даже чувствуем себя недостойными. Однако, прилагая с верой усилия к тому, чтобы любить Бога и заботливо служить нашим ближним, мы сможем ощутить Божью любовь и необходимое вдохновение для их и нашей жизни новыми, более святыми способами. Наш Спаситель с состраданием вдохновляет нас и обещает, что мы можем продвигаться вперед со стойкостью во Христе, имея совершенную ясность надежды и любовь к Богу и ко всем людям. Учение Христа, искупление нашего Спасителя и наше следование по Его пути завета всей душой поможет нам узнать Его истины и сделает нас свободными. Я свидетельствую о полноте Его Евангелия, о Его плане счастья. Они были восстановлены, и им обучают в Церкви Иисуса Христа святых последних дней, в Священных Писаниях, и через пророков, от пророка Джозефа Смита до президента Рассела Нельсона сегодня. Я свидетельствую, что его путь заветов ведет к величайшему дару, который нам обещает любящий Небесный Отец. Вы будете иметь жизнь вечную. Пусть же Его благословение и неприходящая радость придут в нашу жизнь, по мере того, как мы будем согревать наши сердца, возрождать надежды и решимость у костра веры. Я молюсь об этом во священное и святое имя Иисуса Христа. Аминь.